Привет. Привет. Привет, привет. Я понимаю слово Вы само. служите в войсках? В каких войсках? Вы служите в российских войсках или нет? Ну как бы вам сказать? Э -э можно сказать, да... можно ли назвать военкомат войсками? Сказать, войсками. А, военкомат? Да. Да. А, я уже 4 года бегу от военкомата. Да я Коматами. смотрю, далеко, <связано> далеко убежали, аж во Францию, да? А, во Францию, да. Ну, а знаете... А у нас в Молдавии не армия, а черт знает что. Так вы в российскую Если приходите. Вы... В российскую приходите. Вы... Шо, у меня нет ни документов, ничего. Знаете, у нас в Молдавии как? Забирают в армию, в... там через... Э... Когда осень наступает, всех э, присылают в Бельцах под подмести эти как э, Плац. на деревьях, что падают, как... покрасить траву, а, листья, да, подмести, э, э, косить траву, там листья собирать там туда-сюда. Хотите называется армия? а хотите российское гражданство. Станете вы гражданин Молдавии и с российским гражданством, с двойным. Я знаю, у меня родня в России, в? у меня Брат мамы и сестра мамы. Я Россию очень уважаю, очень уважаю. За 24 года я не поменял своего мнения. Россию очень уважаю. Ну, вы представляете, потому что в Россию рождаются настоящие десантники ВДВ. Да, вот это бутылки, все фонтаны, все знаю, да, да. это мы можем. Да, я все, я, я все знаю. А бывают страны, которые просто издеваются над солдатами там туда-сюда. Да нет, у нас Сюда... в России этого нет, ну что вы? Нет, в России нет. Конечно. Бывают страны, которые издеваются, да? Бывают Америка, э, мой например, папа, Украина, мой папа, Молдавия. Мой, пап, мой, мой папа служил в Унгарии. В Унгарии. В Венгрии. Э, ему 68 сейчас на данный момент 68, mm -hmm. он мне говорил, мол, Женя, когда я служил, тогда была настоящая армия, а сейчас в Молдавии черт знает что. А да не говорите, так я же вам не предлагаю, бросайте вот эту вот Францию буржуинскую и давайте к нам. Ох, я вам не, честно правда... говорю, у нас сейчас хорошо. Зарплаты хорошие. Весело. Я говорил с братой, мамой. Я знаю, что хорошо, но я уже здесь, во Франции, 7 лет. Да ладно, но прекратите вы, представляете, вы приезжаете, две недели, КМБ, а потом я вас отправлю на благодатные украинские земли. Да, ну освобождать. Что, под пули бросаться. Ну а как же? Из-за а Из России? Из Из России? Ну как так? Ну как так? Не, В смысле? Так не В смысле? У меня есть такое слово, что нельзя воевать. Все чьи-то сыновья, все, э, все чьи-то отцы. Но мы же воюем. Нельзя что? просто убивать просто так. Я знаю, украинцы большие. Я это знаю. Но, но, нельзя, нельзя просто. Вот Зеленский не хочет голову э, спустить, мол, чтобы признать, что он не прав. Или да, туда да, он я тоже считаю. Нет, но, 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 мы же пришли она, и сказали: да, отдайте нам э, Одессу, отдайте нам Харьков, Запорожье, Донецк, Крым да. и Луганск. Отдайте, но, что же но, они не отдают? У, у, у меня один вопрос. Вот как вы думаете, э, почему они не отдали? Э, Донецк, Луганск, Харьков, они э, э, добровольно согласились, чтобы быть э, по э, посторонней республикой, или как там? Ну как, как? В Харькове, тут <сорошее> я не... про Харьков не могу сказать, понимаешь? Нет, 20... не Харьков, были, были <сорошее> сколько, пять или шесть, которые 8, согласились 8, быть отдельной от <сорошее> Меня, да, меня, даже, хотели, меня да. даже хотели главным они назначить. В этом, Честно в этом скажу. конфликте Украина виновата, потому что они согласились быть Российской Республикой. Их никто не заставил, они добровольно сделали это. Конечно, конечно. Вот да. мы пришли в Харьков но с хлебом, но солью, с солью, на танках, с кароваями. Караваями. Они ну, взяли гады наша... и первую Россию танковую Россию армию сожгли, делать. понимаешь? Ну как так можно? Да, я знаю. Ну мы же к ним с, знаю, со святой душой, с ракетами, знаю, с, танками, с танками, с самолетами. Станками, все с танками, вот, пожалуйста, нате, теперь это ваше. Санта, санта, теперь это Но они не взяли и сожгли. Варвары. Я, я не цивилизованные армия люди. люди. Самая сильная. Конечно. Вторая я знаю, в мире, нет, не вторая в, в мире. Есть ядерные в ядерные ракеты, которые которые мер... делали, правда, в Украине. Ну ладно. Это обидно. Вот Нет. тут у нас одна беда, понимаешь? Ракеты изготавливали в городе Днепропетровск на заводе Южмаш. Ну, первые ступени. И чтобы они летали ракеты, нам необходим просто этот да. завод и э, вот эта да, часть Украины. Потому что без кто, них они летать не, кто, не будут. Кто, да, но кто финансировал? Россия. Да какая Россия? Да какая же Россия? Советский кто Союз. Советский Союз. А, Советский, Советский, Советский Союз. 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 Да. Да, Советский Союз. А Советский Союз, когда распался, тогда уже Киев финансировал. Они ж хитрые, они ж нам все продавали, нет бы просто так отдать. Они нам за деньги гады. Понимаешь? Понимаешь? Я знаю. Ну, негодяи, все им за деньги, деньги им все. Больше Буковина, мол, Черноуц, у нас в Молдавии была большая. Почему распалось все? Потому что молдаване глупые. Они Тирасполь, да. Ты, ты сам-то откуда родом? Из Тирасполя? Из И румынам, из и, и украинцам. Тирасполя. Окей, я ничего не имею права. А ты сам из Тирасполя? Не, я из Молдавии. Да не, ну как, Тирасполь же все-таки российский город, ну Российский город, ну Ну как? Я, я из Молдавии. Приднестровская народная э, республика. Э, Тирасполь, э, Тирасполь наш. Не, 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 как нет? Ты что? Ты Россию я... не любишь? Ты, Ты не меня я... разочаровываешь. Это а отдельная Конечно, отдельная это про... Приднестровская Молдавская это Республика под патронатом Москвы. С нашими войсками, которые охраняют ее. От молдаванских фашистов. А. Да, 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 я, я знаю. Но, но сейчас Майя Сандушу, что хочет сделать? А, это вообще э, нацистка. С, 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 соединиться с, с, с украинцами, чтобы захватить Тирасполь, мол, чтобы да э, Тирасполь что? был нашим. Да, ну Юхан, да, а ну Сандо, не ругайся, я же не ругаюсь. Я офицер российской армии, не ругаюсь. А ты матом разговариваешь. Ты понимаешь? Я ругаюсь, потому что обидно. Потому mm -hmm. что обидно, да оставьте людей в покое, пусть живут, да. Нормально, чего вы от них хотите? Сто процентов. Мы к ним, я же говорю, мы к ним с добром идем. С добром. Мы пытаемся принести им цивилизацию, диким необученным народом. У них даже письменности же не было бы нас. Да и вообще Ленин Украину придумал. А Молдавию придумал этот Якир. Якир. Иона Якир. Помнишь такое? Знаю, ну да. вот это он Молдавию придумал, ну, да, не было такая, же никакой Молдавии. Молдавии. Да, но все это глупо. Конечно, глупо. Конечно. конечно. Надо конечно. просто все страны да, в все мире страны страны. объединиться, да, сделать столицу да, в Москве. Просто... Правильно? Правильно? Да. Тебя как зовут, братец? Наш человек, братец. я вижу. Евгений. Представлю тебя к награде. Представлю тебя к награде. Заслужил. Заслужил. Знаете, я вот приезжаю украинцы в, в Париж, и мол говорят, мол, слава Украине, да героям какая слава. Каким героям? Каким, каким героям? героям... Ну, что мы каким героям люди, тысячи людей погибают. И за что? Действительно. И за чего? Из-за вашей глупости. Угу. Героям слава. Угу. Почему вы не Если героям слава, почему вы не воюете на Украине, а бежите в Европу? Почему? Угу. Согласен. Почему согласна. не воюете за, за свою сторону? Согласна. Да. <говори> Опять ты ругаешься, ну ваше... понимаешь, а? Ну, чего ж ты ругаешься? Да. <говори> не, извините, извините, Может, они не любят Украину, но... может, это наши. Просто я всегда был за Россию. Да я, я понял, я понял. Работала... Ты только за Россию, только ты не я. хочешь ко мне ехать. Вот это меня расстраивает. Нравишься это мне, Евгений? Hm. Нравишься, понимаешь? А ко мне я ехать я не работал... хочешь? Я, я тебе контракт его... дам. 800 тысяч. 800 Надо 800 тысяч? 800 тысяч. Ну, у нас урезали немножко выплаты. Скоро же мобилизация. Нет, это разовые выплаты за год? Нет, это разовые выплаты при подписании контракта. В месяц, 200, месяц в месяц как? будешь получать 200 тысяч, 210 тысяч рублей, а разовую при подписании контракта, если бы еще вчера, было бы 3 миллиона 100 тысяч, а сегодня уже 800. Владимир Владимирович сказал, зажрались, хватит 800 тысяч за подписание контракта. А что, ну неужели для тебя Россия это только деньги? Не, Это же любовь твоя. Если я буду, я буду воевать за родину, я буду воевать ну. бесплатно. А подожди, давай, давай, Россия, давай, тогда определимся, а что, что твоя родина? Молдавия или Россия? Молдавия или Россия. Что ты считаешь? Для, родиной? Меня, для меня в данный момент нет родины. А как же ты будешь воевать я за родину, родину, если ее нет? Я, Это нечестно. Я родился Честное. в Молдавии но я всем сказал, что что я жалею, что родился в Молдавии, uh -huh. потому что что когда я учился в школе в школе никто мне не помог. Сейчас мол, всех хотят. А родители? Я Подожди, а родители по как? Не помогали когда ты в школе учился? Родители, знаете, они любили только. Сиротинушка. Ну, а Кто ж тебя воспитывал? справился не родитель воспитывал так, телевизор. так да. кто воспитывал тебя телевизор хм? тебя телевизор воспитывал народ Молдовы я очень рад, вам обратить внимание на э, верменного шановного пана Евгена проделайте ему м хвилинку славы Нагородити е, орденом Сотулого закруткою на спині, е, розглянути можливість е, притягнення до кримінальної відповідальності за найтяжчими статтями Кримінального кодексу е, Республіки Молдова. Я впевнений, що вони там існують. Я хоч і український юрист, але впевнений, що і в е, Кримінальному кодексі Республіки Молдова такі. Е, Статті існують. Дуже раджу вам звернути увагу на чарівного Євгена Просто чарівного. Нехай щастить або нехай ужастить, як то кажуть. Ось так. А вас, друзі, закликаю не зупинятись, підтримувати військо, звертати уваги на реквізити, які ви бачите. Ось прямо піді мною ступа відьмаків ЗСУ. Це підрозділ, яким ми з вами. Перш за все, звісно, ви, але і я теж приймаю в цьому участь, опікуємось. Підтримка праці теж дуже бажана. І ще в нас є, друзі мої, допомога донечці пана Віктора, нашого ключика, яка лікується від онкології.